Мы третий год обеспечены бюджетом развития. Это принципиально важно. Именно первые дни войны самые тяжелые. И все самые тяжелые сражения вплоть до последних крупных боев под Дебальцево, Нацгвардия всегда была впереди. Есть разделение на первую и вторую линию. И поверьте, что во второй линии, которая зачастую превращается в первую, ничуть не легче, чем на передовой. Поэтому э, задачи, которые стоят перед Национальной гвардией, они немножко шире, чем э, понимание э, о, бытующего мнения, да, существует борьба с диверсионными группами, существует борьба с терроризмом внутри страны. Все, сердечный и Комплеанімационний, тут вкомплектовано неотложені средствами оказания помощи, носилки туди входять в комплект. Вот они представлены под манекеном. Какая на батальон таких сумок? На батальйон в кожного є, в кожному батальйоні така сумка. Але він, він може подавлювати рибу. І харіпи лікує невропливо до риб противника. летом 14 по Славянском. У нас на все вооруженные силы, гвардию, команду еще, исполняющую обязанности президента Турчина, на всех была одна палатка, в которой стоял стол и лежала карта. А сейчас у нас в каждой бригаде по штабной машине. Не говоря уже про про все остальное. Друзья, автомобиль, который был спроектован и выготовлен в этом году для Документування подій під час несення служби з охорони громадського порядку. Особливість цього автомобіля це те, що потужна камера, яка дозволяє бачити і розпізнавати обличчя на відстані до кілометра. І ми її використовували під час останніх масових заходів, і також тобто зразу пізнає е... злочинців і Так. так і також ми задокументували так. факти факти. дачи денег? Д дачи ну кошке для петуха? Иммейте мы... интеллектуальная камера высокого разрешения с большим объемом. Если она параллельно подключена к системе типа той, что мы запустили в Мариуполе сейчас, У -у -у. то она параллельно не только сканирует лицо злоумышленника, и если он попадается в базе розыска, он немедленно дает красный А С сколько Везде разный, это до километра. Так. Это управление, связь, этот фотогнали, Машина командира дивизиона оснащена засобами розвитки, модернизованными лазерными далекомерами, та беспилотным летальным аппаратом самое сделать техническое задание, потому что автоматизировано. При разведке местности, то ли это брусный разрабатывается, то ли это экологическая катастрофа. Стремот, можем зараз? Можем добавить. Давайте. Пришли А он же там смонтованный? Да. Вастрій настрію і колосальна економія, колосальна економія ресурсів, колосальна економія боєприпасів. Ті зразки, які представлені тут, це наші досягнення, тому що технічні умови в залежності від наших потреб ми висловлювали виробникам, виробникам у нас в Україні, які для потреби в зоні антитерористичної операції і виконання службово-бойових завдань безпосередньо. Національної гвардії України. Це нові сучасні зразки, які забезпечують розвідку, управління огнем артилерії. Це комплекси, які забезпечують на сьогоднішній день побутові умови існування поза межами пунктів постійної дислокації.